Сергей Маевец. Ястребок. Невероятные приключения маленького самолета и его друзей. История вторая. Первое задание. А Бобогорск жил своей жизнью. Дети ходили в детский сад и школу, взрослые работали, бабушки и дедушки гуляли в большом парке и обсуждали важные проблемы. После зимы приходила весна, а затем лето, которое сменялось осенью. Светило солнышко, и жизнь была прекрасна. Пока однажды в городе погас свет. Весь. Совсем. Погасли фонари на улицах, остановились лифты в домах, перестали работать компьютеры, перестали даже работать мобильные телефоны, потому что вышки, с которых передаются сигналы для них, тоже перестали работать без электричества. Сначала школьники обрадовались, что можно не ходить в школу, но придя домой, они увидели, что не работают и телевизоры, и нельзя смотреть любимые мультики. Пекарни перестали печь хлеб, потому что электрические печки не работали. Магазины перестали продавать товары, потому что было темно. Светофоры на улицах погасли, и образовались длинные пробки, потому что машины не могли проехать. А скоро остановились и машины, потому что электрические насосы, которые качают бензин из хранилищ заправок в бензобаке, тоже остановились. Перестал работать и аэродром, потому что без электричества не работали глаза-локаторы, которые показывают самолетам путь на землю. А самолеты не могли взлететь, потому что, как и машинам, им нужно топливо керосин. Но и его нельзя было закачать в топливные баки без электрических моторов. Работали только больницы. Электричество они получали от маленьких генераторов тока, которые питались бензином. Но вскоре мог кончиться и он. Люди начали проверять провода, по которым в город поступало электричество. Провода оказались исправными, но электричества в них не было. Самое страшное было то, что люди не могли никому сообщить о происшествии и никого позвать на помощь. До ближайшего другого города было далеко, и добраться туда было не на чем. Людей охватило отчаяние и страх. Спасали только мудрые дедушки и бабушки, у которых были свечки, немного освещающие комнату ночью, и которые помнили, как топить печь дровами и приготовить еду без электричества. Но надо было что-то делать. На другой день на главной площади города собрались люди, чтобы обсудить ситуацию. Все понимали, что надо, во-первых, сообщить в другие города о том, что случилось. Во-вторых, понять, почему нет электричества. Для этого надо было кого-то послать на электростанцию, но машины не могли доехать, самолеты не летали. Поездка, например, на велосипеде займет слишком много времени, а его было очень мало. Заканчивались продукты на складах и вода. Над площадью повисла тишина, нарушаемая только шумом ветра и воркованием голубей, которые никак не могли понять, почему собралось так много людей и никто не бросает им крошки. И вдруг по рядам людей, стоящим на площади, пошло волнение. Кто-то пробирался к трибуне. Когда этот человек поднялся по лестнице, все узнали маленького летчика. «Дорогие сограждане», – начал он, – «у меня есть друг, маленький самолет «Ястребок». Он маленький, но удаленький. Он может долететь до электростанции. Мы узнаем, что случилось, передадим сообщение о беде и вернемся обратно. Тогда будет понятно, что делать дальше. Но как же он долетит? Нужно топливо и керосин, а электронасосы не работают. Нужен аэродром, а глаза локатора не работают». «Во-первых, — ответил маленький летчик, — Ястребку не нужно много топлива. Мы подкатим его на руках под крылья больших самолетов, в которых расположены топливные баки, а в них всегда есть немного керосина, который мы с помощью шлангов сольем в бак Ястребка. Во-вторых, мы полетим к электростанции вдоль проводов на маленькой высоте, а для посадки Ястребку не нужен аэродром. Он может приземлиться на любую ровную площадку, например, поле или дорогу, а потом взлететь с нее. А если вы будете возвращаться ночью, как вы найдете аэродром? Для ночного полета на самолете есть специальные приборы. Если в назначенное время днем мы не вернемся, то ночью вы разожжете костры
из распиленных на дрова столбов вдоль посадочной полосы, мы увидим и приземлимся. Люди задумались. Над площадью опять повисла тишина. Но другого выхода не было, на том и пришили. Рано утром, когда самолеты в самом большом ангаре еще сладко дремали, раздался скрип открываемых ворот, и в лучах восходящего солнца в проеме появились силуэты людей. Впереди шел маленький летчик, а за ним несколько техников. Они сразу же подошли к Ястребку. «Привет, дружище!» – сказал маленький летчик. «Есть дело, надо немножко поработать». «Я готов», – хотел ответить Ястребок, но так как говорить человеческим языком он не мог, то только качнул элероном на правом крыле. Люди взяли Ястребка под крылья и покатили к воротам. Мудрый старый кукурузник По-2 давно понял, что что-то произошло. Он давно не слышал привычного гула моторов, взлетающих и приземляющихся самолетов. Поэтому, когда Ястребка катили мимо него, он успел шепнуть на своем самолетном языке: «Держись, малыш, у тебя все получится», и помахал ему своими усами пропеллером. Восходящее солнце сначала ослепило Ястребка, но потом он присмотрелся и увидел, что все большие самолеты стоят с выключенными моторами на своих местах. Никто, как обычно, не взлетает, только люди-техники суетятся вокруг самолетов, и с крыльев, где находятся топливные баки, свисают толстые шланги, похожие на больших змей. Ястребка подкатили под крыло первого самолета, соединили шланг с горловиной его топливного бака и открыли кран. Ястребок почувствовал, как потекло топливо. Так же произошло и со вторым самолетом, и с третьим. Наконец он почувствовал, что его бак заполнился. «Готово», — сказал маленький летчик из кабины. «От винта», — скомандовал он и нажал кнопку запуска мотора. Винт-пропеллер сначала медленно, а потом все быстрее и быстрее закрутился. Ястребок почувствовал, что готов к старту, и нетерпеливо задрожал. «Поехали», — сказал маленький летчик и отпустил педаль тормоза. Ястребок побежал по взлетной полосе, и когда летчик взял ручку управления на себя, привычно оторвался от земли и взлетел. «Что-то не так», — подумал Ястребок. Мотор привычно поет свою песню, а летчик молчит. Мы не набираем высоту, а после небольшого разворота летим низко, почти задевая верхушки деревьев, и строго вдоль линии проводов электропередачи. А маленький летчик включил бортовую радиостанцию, которая есть на каждом, даже самом маленьком самолете, и громко сказал в микрофон: «Всем, всем, всем, кто меня слышит, я взлетел из города Бабогорска. У нас пропало электричество. В городе беда. Ответьте». Но ответа не было. Радиопередатчик никто не слышал. Он был очень маленький. Так они и летели. Прошел час, другой. Смеркалось. Все труднее было следить за проводами и выдерживать курс. Наконец впереди появились огни электростанции, и летчик начал искать площадку для приземления. Он сделал 2 круга и увидел поле, на котором местные мальчишки играли в футбол. Летчик пошел на посадку. Ястребок перед самым касанием земли применил свою хитрость. Чуть-чуть подогнул ноги шасси, и они сели очень мягко, прокатились по полю и остановились. Летчик выключил мотор, сказал: «Подожди меня», вылез из кабины и побежал к воротам электростанции. Вернулся он часа через 2, усталый и грустный. «Плохо дело», — сказал он, садясь в кресло и пристегивая ремни безопасности. «Управление станцией через сеть интернет захватили черные хакеры-кракеры. Они отключили подачу электричества в наш город. Я передал сигнал о помощи во все города, и помощь должна прийти завтра. Инженеры станции пытаются отбить атаку хакеров-кракеров, но им нужно время. Нам надо обязательно долететь до города, чтобы предупредить наших. Надо продержаться до завтрашнего дня. Долетим?» «Конечно, долетим», — хотел сказать Ястребок, но только качнул элероном правого крыла. Летчик включил мотор, они разбежались по полю и взлетели. Им повезло. Ветер дул Ястребку прямо в хвостовое оперение, и самолет летел быстрее и расходовал меньше топлива. И еще кое-что придумал Ястребок. В каждом, даже самом маленьком самолете есть автопилот.
Это такой прибор, который держит заданный курс без участия летчика. В больших самолетах летчики в это время пьют кофе или чай, а самолет летит сам. Автопилот запоминает курс, по которому самолет только что пролетел. Поэтому, когда они взлетели, истребок включил свой автопилот на обратный курс. Стало совсем темно. На небе высыпали звезды. Маленький летчик так устал, что сразу и не заметил хитрость истребка. Но потом, посмотрев на приборы, засмеялся и сказал: «Ну ты, истребок, даешь!» Время шло, они летели в полной темноте, и только светящиеся приборы показывали, что все идет нормально. И вот, наконец, они увидели две линии огней и костров, которые освещали взлетно-посадочную полосу аэропорта. «Спасибо, истребок», — сказал летчик. «Дальше я сам». Он отключил автопилот и взял управление в свои руки. Через пару минут они приземлились, и к истребку со всех сторон побежали люди. Усталый летчик вылез из кабины и сказал: «Откатите истребка в ангар, я вам все сейчас расскажу». Наконец истребок оказался на своем месте в углу самого большого ангара и вздохнул с облегчением. Он чувствовал, что топлива осталось так мало, что не хватило бы доехать до ворот. «Долетели», — успел подумать он и заснул. Старые заслуженные самолеты смотрели на него с уважением и качали элеронами на правых крыльях. Такая традиция. Старый кукурузник По-2, который видел в своей жизни многое, подумал: «Отдыхай, пацан, это только начало истории». И он оказался прав. Совсем скоро истребка ждали новые приключения. А на сегодня все. Пока.